Як заявила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру сил оборони Півдня Наталія Гуменюк, російські окупаційні війська на південному напрямку намагаються вести переговори зі Збройними силами України про здачу в полон, намагаються вести переговори про умови, як вони складуть зброю і перейдуть під егіду міжнародного гуманітарного права, сказала Гуменюк. Також з'явився запис, як російські окупанти зателефонували до українського координаційного штабу з питань поведінки з військовополоненими, щоб дізнатися про механізм здавання в полон, а також уточнити, чи не каструватимуть їх при цьому. Послухайте. Алло. Здравствуйте. Добрий день. Це Україна? це да, Україна. До сімойської прийшла, якщо здатися, здати, зможете позвонити. Да. Если хотите сдаться. Это куда надо вообще подъехать? А, ну, если вы воюете, вы же где-то находитесь в каком-то регионе. Ну да. Ну вы подъедете, как или что вы вообще заберете или. Подъедем. Я просто говорю, нужно понимать, вы в каком регионе находитесь, действительно ли вы хотите сдаваться. Для этого мне нужны ваши данные, вы сбрасываете. Я вас контактирую и вы будете сдаваться, если есть желание. Я это резать не будете, говорю. Но это ж вам только рассказывают, что там кто-то режет. Вы можете посмотреть, есть YouTube Владимир Золкин, есть блогер. И там он общается с пленными, пленные возвращаются, регулярно мы отдаем на обмен. Поэтому никто никого резать не будет, не переживайте. А то мы так-то вообще особо не хотели сюда ехать. Приказом нас отправили. И вот думаем, что делать ну, вот я ж вам говорю, если у вас есть желание, вы можете сдаться да, и таким образом и поедете назад. Никто не режет, и вы понимаете, есть же ну, нет конвента, есть понимание, что такое человек-комбатант, который не несет волну ответственности, если он не совершал военные преступления. В таком случае да, вы возможно. по программе обмена возвращаетесь домой. Все, я понял, спасибо. Да, звоните. Думаю, с каждым днем наша перемога стае все ближе. А как думаете вы? И если вы тут вперше, подписывайтесь та поставте лайк. Все буде. Украина.